Сегодня я хочу, друзья, с вами поделиться, как мы лечим кошечке ранку на шее. Она игралась с другими котами и собаками. Тут ее зацепил, оторвал кусочек кожи с мясом, вырвал. Мы начали лечить, нам ветеринар дал мазь. Мы начали мазать, она начала заживать, но кошка начала сдирать ранку. И вот мы придумали такой вариант, чтобы она не сдирала эту ранку на шее. Мы придумали ей одеть вот такой костюмчик. Это с носка костюмчик. С связанного носка мы сделали разрезы для ножек и для лапок. Вот мы посмотрим результат, помогло ли это для раны, зажила она или нет. Вот такая вот у нас рана на шейке, мы видим. Если вдруг у вашей кошечки ранка, вы тоже можете, для того, чтобы она не стирала, легко сделать вот такое приспособление. Взять носочек и в носке, вот мы обрезали лишнее в обычном вязаном носке и сделали 2 дырочки для лап. Вот такой простой костюмчик поможет вашей кошечке, чтобы у нее ранка зажила. Мы можем видеть, ранка зажила и осталось только красненькое маленькое пятнышко среди шерсти.